В нашем учебном заведении я работаю уже более 15 лет. За этот период я уже выпустила более 5 групп. Хочется сказать, что очень приятно видеть своих выпускников на предприятиях нашего города, которые себя зарекомендовали уже с хорошей стороны, как специалисты рабочего класса и инженерного состава. Говоря об образовании в системе профтехобразования, обучении в системе профтехобразования, хочется особенно подчеркнуть достоинство преимущества образования в нашем учебном заведении. Ну, это прежде всего очень удобная транспортная развязка, так как в наш район, мы находимся на площади Артема, очень удобно добраться с любого района нашего города. Также хочется отметить о финансовой независимости. Все наши учащиеся, практически все учащиеся, получают стипендию в размере 275 гривен. А также у нас лучшие учащиеся получают именную стипендию, такую как стипендию имени Горова, стипендию имени Кутовского, стипендию именем э, стипендию имени Поля, а также стипендию областную и стипендию горкома профсоюза горняков-металлургов в размере от 500 до 1000 гривен также хотелось бы отметить, что базы практики – это ведущие предприятия нашего города, такие как Криворожский железорудный комбинат, Сухая балка, концерт «Стальпромбуд», Криворужский завод горного оборудования, где дети наши проходят практику и есть даже на Криворожском железорудном комбинате дети получают оплату за производственную практику. Также одним из достоинств является гарантия трудоустройства. Наши учащие, закончив наше учебное заведение, получив дипломы квалифицированного специалиста, получают обеспеченное первое рабочее место. Также есть возможность продолжить свое образование в техникумах и вузах нашего города, как на дневной форме обучения, так и на заочных, без отрыва от производства. Реалии жизни таковы, что на сегодняшний день на рынке труда востребованы не просто профессиональные работники, но и мобильные, которые могут адаптироваться мобильные, конкурентоспособные, которые могут быстро адаптироваться в ситуации, в любой производственной ситуации. Поэтому я гладила. Сейчас подождите, мне надо сказать.